На ремонт зауральских дорог и дворовых территорий в этом году потратит более 900 миллионов рублей. Эти данные были озвучены накануне на совещании в областном правительстве. В частности, запланировано отремонтировать около 400 тысяч квадратных метров уличной дорожной сети и порядка 46 тысяч квадратных метров дворовых территорий. В муниципальных образованиях уже начались аукционы по поиску подрядчиков. Одновременно с этим в регионе продолжается обустройство пешеходных переходов. Особое внимание уделяется объектам, находящимся вблизи детских садов и школ. На это, по предварительным данным, потребуется 138 миллионов рублей.